Доброго вечора, вітаю всіх шанувальників програми під абажуром. Нині будемо говорити про фотографію, і у нас є такий формальний привід, тому що в 1904 році у лондонській газеті Мірор. Вийшла перша кольорова фотографія. Е, мушу зауважити, що у нас в Хмельницькій області перша газета з кольоровими фотографіями, взагалі, кольорова газета, це була газета Ластівка, і вона вийшла аж через 90 років після того, так уявіть собі, як ми відстаємо. Від всесвітнього всього нашого прогресу, але нічого, ми не будемо про сумне, тому що фотографія це найперше творчість. Сьогодні ми будемо говорити саме про творчість з фотохудожником Анатолієм Івановим. Добрий вечір, пане Анатолію. Доброго здоров'я. Так, от все таки е, хотілось би таку трошки невеличку екскурсію минули. Як у нас розвивалася фотографія? Ну, не тільки в Хмельницькому, хоча і цікаво, як Хмельницькому, і в Україні в тому числі. Тому що я ще пам'ятаю, коли була малою, ми з дідом робили фотографії, то я розмальовувала фотографію чорно-білу для того, щоб вона була кольоровою. Ну і в мировому масштабі так, так? Да? Ну, я напомню, що взагалі чорно біла фотографія офіційно вважається день рождения, це 7 января 1839 року, коли був доклад зроблений. Парижской академии наук про фотографию. И э, летом этого же года значит, правительство приняло французское такое решение и изобретателю Дагеру, и сыну изобретателя Непсу э, дать пожизненную стипендию и выкупить у них патент на это изобретение. И буквально через месяц, где-то в августе, было сделано сообщение правительством такой величайший жест, оно подарило всему человечеству патент, как бы, и право использования этой фотографии, и буквально уже в 1880 году у нашем проскурове появилось первое три. Об этом есть как бы документальное свидетельство. О, Я так, не так знаю, мы где тут не сильно, відстали, не сильно отстали, сильно отстали, Ну да, відстали, тут так? не сильно, потому <гум> что это, ну тогда прогресс как-то он э, фотографически очень быстро развивался. Цветая фотография, она, в принципе, параллельно двигалась, движение шло с черно-белой фотографией, развитием, и одна без другой не существовала. Кстати, одним из первых, кто ну, занимался теорией цвета, это был Михаил Ломоносов. Напомню, что он у нас учился в Киеве, в Могилянке. Свое образование получал, это приятно. И это было где-то 1700, вот где-то 50-е годы примерно. Uh, он исследовал разложение солнечного света на 7, но ну, это мы все знаем. Uh, в последующем, уже в 19 веке, Максвелл. Uh, ну, больше все люди знают, что это электромагнитная теория электромагнитного поля. Все изучали в институтах, кто занимался. Но uh, этому предшествовало еще много его как бы, различных видов деятельности, в том числе и по цветной фотографии. Тобто основи... виходить, що до цього все-таки довго йшли. Але Очень, насправді да, головна да, да, концепція, да, да. і це справді ну, унікальний винахід людства. Чому? Тому що ми фактично зупиняємо мить. Так, так. І... Оце, мені здається, філософія тут більше, ніж оця всяка фізика і хімія разом взяті. Ну, тут ще і фізіологія примішується. Причому ну, настільки сильно вона примішується, що е, от, е, ну, як можна, более близкое к человеческому, это и до сих пор, спустя уже столетия, к сожалению, не решено, а может, к счастью. Ну, пределы... вы вы на увазе то, что все-таки есть разница между фото и тем, что бачит людское око. Безумовно. И процесс этот, ну, в принципе, никогда нельзя сделать идеальным. Ну, просто напомню, в 1861 году Максвелл первый продемонстрировал раз цветное изображение. Это было не на бумаге, а на экране, бантик из каких-то таких цветных шотландских ленточек был спроецирован. И это считается вот началом как бы цветной фотографии вообще. Через сто лет, это 1961 год, решили отметить этот славный юбилей. Ну, и участвовали в этом эксперименте тогда могучая фирма Кодок, самая могучая в этом. И они поставили как можно с большей точностью, попытались поставить этот же эксперимент. У них ничего не удалось. А как это Максвелл ошибся, оказывается. Вот такой казус был. То есть изображение получили, но не с помощью основных цветов, как бы красный, зеленый и синий, а с помощью синего, частично к нему примыкающего зеленого и ультрафиолетового Світок, який ми не відділи. Надзвичайно цікаво. Да. Я знаю, пане Анатолію, що ви нам принесли такі одні з перших фотографій саме російського фотохудожника. Да, і ми зараз да, да. покажемо їх глядачам, але все-таки хто, хто це був? І це дуже, э, до речі, відомі фотографії, бо я сама пам'ятаю фотографію Льва Толстого. Да, і в ясной це, Поляні. Да, Дуже гарне фото. Зділено э, в маї 1908 року. Значить, Проскудин, Горський такий, Сергій Михайлович. Ну, он считается пионером, ну именно вот в цветной фотографии. Не значит, что он первый только делал? Занимались Менделеев, Тимирязев занимался, который, в принципе, сельскохозяйственной науки этим. Но он самый популяризатор был. Он тоже кое-что изобрел и, собственно, у него фотографии были не на фотобумаге, а вот как раз типографским способом mm -hmm. очень похожи значит мне в 1984 году посчастливилось в натуре видеть эти фотографии э, тогда в москве проходил всесоюзный какой-то там то ли фестиваль то ли конкурс фотографии и э, были представлены ретро ретроспектива вот фотографии в том числе и цветных проскудина ну а no, вы на той, на той момент уже занимались я уже начал заниматься фотом? да то есть я уже немножко как бы был в курсе дела и я вам скажу что сколько лет прошло Кроме впечатления от именно просмотра вот его фотографий, у меня ничего выставки не осталось. Вот как-то ну, а это самое А а вы думаете, почему? Ну, во-первых, был большой формат, даже больше, чем вот эти фотографии, которые 30 на 40. Ну считается самый минимальный стандартный размер для, для экспозиции, для выставок, да. Но они, наверное, были видно 50 на 60. Угу. Вот. Ну, история создания довольно сложная, потому что он фотографировал на стеклянных пластинах. Эти стеклянные пластины были очень тонкие, они были большие, именно Льва Николаевича Толстого. Ну, было, конечно, получено разрешение, он на три дня приехал в Ясную Поляну. Вот, и э, эти фотографии, ну, чем меня поразили? Во-первых, они по временам даже 1984 года были бесподобны по разрешающей способности и по цвету, именно вот правдивости цвета, понимаете? Ну, а якщо вспомніть, що вони зделані були 80 або майже 80 років назад, ну то это просто фантастика. Ну, а вот до речі, чому все-таки виникає ота неправдоподібність все-таки кольору? Ну, ну, або яскраві, або засинені, або зазеленені. Чому? Це багато, я пам'ятаю, що коли була ще кольорова плівка, залежало від плівки все-таки, так? Да, Кодак він да, був, да, мав так. якусь певний, що там більше схильний до якогось кольору. Так, до речі, як і фотоапарати зараз. Canon дає да, свій ковід, да, е, да, да. інші дають там інші. різні разні, Ну, Во-первых, це особливість нашого зріння. Наше зрення має способність э, ну, адаптації. к цветовым контрастам и к световым контрастам, много, короче, таких вещей, которые адаптация. И, кроме того, мы же не, не фотоаппарат, мы не механическая система, а мы, мы система так. разумная. Мы так. И поэтому мы в мозгах, собственно, преобразуется наша эта информация вся. И есть такое понятие, как цветовая температура, ну, вам в студии это, конечно, наверное, хорошо известно. Вот. І э, зрення наше приспосабляється. Біле ліс, але при лівому священні видять білим. А техніка, уви, не вміє це делать. Хоча зараз техніка очень продвинута, цифрова техніка, фотоапарати, ну і відеокамери. Ну, зрештою, здесь... ми ж говоримо про те, що зараз да, на гаджет, да, да. Э, який там 12 чи 18, навіть вже може бути мегапікселів, можна Діла сфотографувати не, не що. Це только в пікселях, це просто ход такой торговий, так скажемо. А в чому що... взагалі справа? Тобто, як зробити хорошу фотографію? Ну... Ну, первое, наверное, надо взять, это все-таки техническое исполнение. То есть, в самом деле, должен быть хороший гаджет. Если, ну, это было раньше химия, то, вот, допустим, это надо правильные процессы, правильно пленку подобрать, правильно освещение поставить. Было очень сложно, скажем прямо, поскольку я, например, цветной фотографией уже занялся плотную в 1989 году. Ну а в городе Хмельницком уже ателье начали производить фотосъемку цветную. Это примерно вот улица у нас, Каменецкое uh -huh. шоссе, построена uh -huh. в честь юбилея, 50 лет советской власти. И вот с этого года, то есть это 67-й год, примерно и началась вот такая фотосъемка на цветные материалы. Ну, материалы были, конечно, очень, скажем прямо, неважные. Это что означает? Что это означает? Якость ну, угревшего Ну, Безусловно, но это не самое главное. Самое главное, что у них светостойкость была очень низкая. И стандарты того часа 9 месяцев не больше выдавали гарантию. И это было правильно. Но самое удивительное, что стандарты за это время не изменились. Хотя фотобумага, которая в этих мини-лабах печатается, ну, рекламный ход Fuji, э, там компании угу. и других, сто лет гарантии не выцветания. Но это, конечно, не на солнечном свете, а в темноте. И еще, правде 100 роков видно. Ну, я 100 роков не знаю, потому что надо искусственно состаривать материал. Они утверждают, что да. Но 20 лет я точно помню. То, что лежало в альбомчике, я различий не вижу. А вот те материалы, которые советские были, я с ними работал, я просто не завидую тем моим клиентам, которые меня, наверное, Значит, хранят. Вы потому что там ничего практически не остается. Как, так швейцарь? Изображение. За есть. 20 лет? Да там за 5 лет все уже абсолютно менялось. Ну, смотря какой материал. Я на фотоцвет 11 последний раз работал. И на фома колор чешского производства. Ну вот на фотоцвет 11 оно коричневым становилось изображение темная такое коричневый, да. это сепия, это это гораздо выглядит. хуже, чем сепия получалось. Вот. А сейчас, ну претензий нет. Конечно, если вот у нас доска почета, ну сейчас там не доска почета, к сожалению, доска памяти. И эти фотографии, конечно, на солнце не выдерживают даже там трех месяцев. Невзирая на то, что там оно под стеклом и прочее. Все-таки фотография должна как бы экспонироваться, ну в притененных залах. А от скажіть, все-таки по е, суті, е, чи кожна людина може бути фотографом хорошим? Тому що все-таки є якесь вродження почуття композиції, там, смаку і тих самих кольорів. Как вы думаете, можно научиться быть фотографом хорошим? Нет, ну, научиться, конечно, можно. Ну, если все станут профессиональными фотографами, наверное, некого будет фотографировать. Ну, а почему? Селфи, то что... все хотят красиво ну, селфи я к нему вообще-то не очень так положительно отношусь. Это явное проявление нарциссизма, мне кажется. Так оно и есть. Ну, поскольку это людям нравится, разрабатывают всякие держатели и прочее, прочее. Ну, в принципе, все может быть. Главное, чтобы было это как бы в разумных пределах, не слишком зацикливаться на этом. А вот насчет того, может стать каждый, ну, в принципе, да. Ну, отличным не станет. Это надо, во-первых, терпение, надо этому много внимания уделить. Но ничего такого сверхъестественного, в принципе, нет. Конечно, то, то, для то, того, то, чтобы стать искусным, ви очень мастером. Вы все-таки талант в тему. Мне кажется, что это очень важно. Ну, ну не в Я как Если формулу, сделаешь? не помню, кто там сказал, что 90% труд, а 10% только талант, перейдем больше на труд, то будет получаться. Но кроме того, человек это же не закостенелая система, это самообучающийся, Самообучающийся. Поэтому, вот, кстати, я на этом наголошу, так случайно получилось, что он должен сам обучаться. Понимаете? Хотя сейчас вот по фотографии именно техника настолько уже упростила вообще жизнь фотографа, вот в смысле не надо хим изучать, я вот перед передачей полистал учебники какие-то там, Я просто не можу себе представити. Це ви маєте на увазі тоді, коли фотограф був змушений ще й друкувати сам фотографії в цих Так, Я теж це пам'ятаю в діда. Це така класна була атмосфера, взагалі супер. Розводиш, потім в темряві сидиш, це так класно. Ну, прекрасне освіщення, а світна, к сожалению, не дозволяє. Там треба було все в абсолютно темноті. Воно не так замачує, не так магічно. як Але це справді є магія, правда в тому? Ну, тобто, магия это... больше вот в черно-белой фотографии, потому что ты, во-первых, во при этом не красном освещении или оранжевом там, смотрите, как, как используется. И появляется это изображение из ниоку... ниоткуда. Ну, во-первых, первое, ты сфотографировал, ты не знаешь, что у тебя получилось, да. или вообще да. получилось. А не сразу А чики Да. натиснул кнопочку. Ты проявил. Ну, ты боишься ошибиться, там перепроявить, недопроявить, угу, крутишь, угу, там все угу, градусы угу. меришь все промыл, там минут 20, допустим, это длится, разматываешь и смотришь, и у тебя сердце опускается, ты там, понимаете, и ты смотришь, что-то получилось, что-то не получилось, ну, потом детали, конечно, там можно видеть. Это первое. А потом идет позитивный процесс, когда под увеличителем, я с под увеличителем, я с контактом мало работал, а там вообще фантастика, там, тут вот ты на свету пленку смотрел уже, да, а там под красным фонарем, темное все, да, оно светит только конкретно сюда, при, причем очень слабый так, уровень освещенности. И э, под увеличителем ты положил, проэкспонировал, но экспонировалось оно, конечно, не так, все сразу. Ну, а художественная фотография где-то притянил, где-то добавил свет, но экспонировал. Ну, очень много там есть вариантов разных. Ну, то есть, выходит, и... работать доводилось значительно больше. И, и простору для творчества было тоже больше. Просто, да, было ну, просто немерено. Вот я вам фотографию принес, может быть, вы потом покажете одну фотографию, которая 92 -го года, но это не та фотография, которая на выставке посылает, это как бы черновичок. Мы тогда не могли удивить цветной фотографией, это был 92 год, да? А на зарубежные выставки мы посылали, вот Соленцов, Александр, вы все прекрасно его знаете, наш ведущий, вот, так сказать, творческий. Фотохудожник. Да, фотохудожник. Собственно, я и с помощью его попал вот в фотоспилку. И получается, что мы только могли черно-белое что-то на эти выставки дать. И у него процесс был оригинальный. Используем так называемых мокрых негативов, то есть бумажные негативы. Бумага печаталась, потом под нее другая бумага с правителями. Короче, очень сложно. У меня тоже были очень сложные процессы. Я вам скажу, что там фотография, я ее около двух месяцев делал. Фотографии? Да, одну. Одну? ну, не одну, а пока она дошла до того, чего я, к чему я стремился, понимаете. Потому что она выглядит как бутербродик, конечно, это. То есть несколько там слоев фотографий, негативчиков сложенных, 6 на 9 такой размер, все это э, точно оно э, так позиционировалось, штифты там такие стояли, чтобы не было разброса. И каждый этот слой был с какой-то целью сделан. И э, в конечном итоге получались интересные контурные линии, но контурными линиями нельзя было удивить, допустим, уже за рубеж. Все это уже было даже написано. Но у меня контурные линии сочетались еще с объемом. То есть, если издалека рассматриваешь, это похоже на обычную как бы, фотографию. Но когда подходишь ближе, ты удивляешься, там все такие вот визеруночки. Ну, если тобто це вже таке фото, як картина, будемо казати. Це щось Нет, вже як живопис. Та ні як живопис, це скоріше експериментальна фотографія, повімаєте? І я от навіть буквально вчора, бо що в мене тут теж є такі фотографії, які многие не розприяти. Ми зараз якраз може можемо показати. Да. Особливо мені подобається оця склянка. Давайте да, надолі ми зараз покажемо наше да, вот фото. Бо так вот, да. вот, це така прекрасна. Ну, там да, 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 особая такая обработка, можно увидеть только вблизи. И э, я только, может быть, вчера понял, что я вот занимаюсь кажется, экспериментальной фотографией. Угу, И угу. эти эксперименты вот в области чего лежат? Именно, если вы... Так, пойдете, а вот что да, вот же вы тут за Если вы пойдете в художественный музей, да, так. можно сразу определить два типа, а может быть даже больше есть как бы зрители. Одни прошлись, посмотрели. Ну, довольны, недовольны, остались, ушли. А вторые подойдут, посмотрят, и так посмотрят, Эдак. Они рассматривают, как сделал художник это произведение. Но ну, это у меня, наверное, по жизни, потому что вот еще, когда я до фотографии занимался ну, как бы изобразительным искусством, мне очень наверное, нравилось э, рисовать пером тушь. И вот в Киевском музее русского тогда искусства называлось, были, был целый зал Шишкина, огромные, эти прекрасные работы, живописные. И выставлены, ну, такого, может, формата 60 на 90, рисунки тушью. Я там часами стоял, я была, брал альбомчик, тогда фотоаппарата не было, И зарисовывал, понимаете? І вот это во мне просто есть. От звідки воно да, почалося да. все. Но я не осознавал это. І вот в 6-7 году я начал делать практично то же самое, не осознавая. Это ну, от бачите, işte, все-таки да. творчість така підсвідома, будемо да. казати. Не да. така свідома, як підсвідома, пане Анатоліє, а да, от зараз е от ми повернемося все-таки до теми чорно-білої фотографії. От чому зараз все-таки така тенденція, що е ми якось більше її починаємо вже полюбляти, і фотохудожники часто виставляють саме чорно-білі фотографії? Чому? Чим ну... же чорно-кольорова е не вгодила? Ні, розумієте, ну взагалі... <Альтат> <Nee>, несколько есть вариантов ответа так. ну один из вариантов вот сейчас фотография цифровая достигла уже такого уровня что дальше кажется уже просто невозможно да и кроме того можно обработать фотографию, сделать да. темнейшую, светлейшую, да, да. покрасить фильтры всякие так. да то есть технически уже кажется проблем нет и кстати вот именно поэтому в последнее время именно девушки и женщины преобладают вот в фотомастерстве Почему Я не знаю, почему. Именно потому, что фотографии ну, раньше надо было уметь и пилить, и строгать, и проявлять, и все, что хочешь. Не женская это была работа в большинстве случаев, так скажем. Понимаете? Ну и здоровье уходило, потому что химия не такая уж <laughs> безвредная. А по своей природе женщины ну, ближе как бы к природе стоят, вот у них чувства лучше развиты, чувственность развита. И э, как раз есть возможность проявить это сейчас, понимаете. Ну, а в черно-белом навряд чи чувственность можно проявить? А нет, не скажите. Вот как раз тут, может быть, больше она заложена. Потому что э, ну, нюансировка такая, когда уже маленькие детали, они ну, вытягивают произведение вот, ну, до того, что воспринимается только, ну, может быть, специалистом, вот, чувственным человеком. Ну есть много вообще-то разных фотографий разного вида, может быть, вплоть до от технической фотографии, где просто для иллюстрации, да, до э, уровень как бы до абстрактной Шедевр. Фотограф... Шедевр. Не, нет, абстрактных а, фотографий, абстракт. да. Угу. Значит, э, ну человек это дуальное существо, ну может быть и больше, да. Первое это физическая, да, сущность наша и душа. Ну, наверное, конгломерат этих двух составляющих образует личность. Вот. И поэтому жизнь каждого индивидуальна. И если говорят, что там душа вечна, это, скорее всего, правильно. Но личность существует только вот в этом конгломерате. Тело ушло, душа осталась, а личность ушла. Так что наш земляк Николай Островский был прав насчет жизни. А пане Капната, Анатолію, почекайте, почекайте. Уходимо вже в іншу сторону, да? Ви, да, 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 Ви хочете сказати, що фотографія – це все-таки ну, вияв душі і тіла? А є тіло яким чином? Е, ну, ми ж все-таки тілом все робимо, <пожливо> на жаль. Ми тільки сприймаємо і оцінюємо душою. А все остальное з допомогою… мы же не научились еще там управлять красками. Ну, мы же скоро троги, да. уже так и швидко. Ну, не все знаю, давать. может быть, не стоит всему учиться, а то что ничего не останется для людей. И вот женщины как раз в этом деле как-то не больше такие. И, ну, мужчина по своей природе, он более рациональный. И это мешает творчеству, кстати. Но зато сейчас современное искусство движется как раз в сторону рационализма. Я вот так почему? Я не думаю, я сто процентов уверен, я все-таки работаю в художественном музее. Значит, смотрите, современное искусство, западное, мы его, ну, не мы, я не буду, не буду говорить про всех, но в большинстве случаев мы его просто не воспринимаем. Вы имеете на ну, увазе абстракционизм? Вот, ну, абстракционизм уже, слава богу, больше 100 лет. Да, бога. Но богато, его тоже правда, не воспринимаем. Да, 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 да. Концептуальное искусство, что такое так. концептуальное? То есть сначала надо придумать... А потом реализовать. И это правильно, в кино, в телевидении так практически все делается. Так, тут включается да, раксива, да, это да. правда. Но в определенные моменты творчества рация должно отключаться, и эмоции, то есть подсознание должно творить. Собственно, творчество это работа подсознания в большинстве случаев. Вот. А это, этому надо учиться. У нас есть как бы учебное заведение, которое художников выпускает, музыкантов. Но поскольку я знаком с теми, и с другими как бы заведениями, не развивают ну, творческую способность, нету развития. Ну, может быть за рубежом где-то есть. Не мое самой несведомой части, частное, какие симтуя да, темных да, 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 да. да? И если оно получается, то это как бы ну следствие каких-то других там причин. Ну, а як ви думаєте, а яке все-таки майбутнє фотографії? Тому що ну що, зараз вже навіть не роздруковують фото. Зараз вже люди альбомів не мають, тому що все зберігають на комп'ютері, так? Ну, все-таки комп'ютер це не фотографія. Настояща фотографія, вот, яка можна в руках, ну, не то, що в руках підтримати, а можна посмотрети. Ну, так ви ж в комп'ютері теж можете подивитися. Ну, во-первых, в комп'ютері ви такої розвитку способності не можете отримати. То есть, э, вот на моих фотографиях, которые как бы отношу к экспериментальной серии, может быть, там очень много таких мелких деталей. Фотография, э, я к чему стремлюсь? Чтобы фотография была, э, воспринималась цельно сначала, ну, как нормальная фотография, как любое произведение, как бы искусство, да? Но, если я заинтересовал человека сюжетом, неважно как, тогда то Дивин начинает Подойдет, да, угу. и посмотрит. И он увидит то, что на большинстве фотографий просто нету, То есть увидеть те детали, которые могут быть интересны. Просто ну, это как бы другое измерение. Це, ну, можно це, назвать це это 3D измерение. Да? Ага. То есть если картина маслом, там можно посмотреть, как художник ложил штрихи, как смешивались краски. Там то тут, конечно, такого нет. И это, как мне кажется, большой недостаток, может, фотографии. Но вот что-то похожее я пытаюсь как бы получить. То есть, чтобы было интересно было подойти и, и с интересом посмотреть, как же оно тут устроено. Да, Понимаете? Ну, это э, хорошая э, тема. Э, ну, <св� <Doom> да, тема хорошая. Вот она у меня как-то подсознательно уже в третья попытка идет. Но я скажу, что мои коллеги, это когда я начинал в шестой-седьмой год, ну, не воспринималось вообще. И... На выставке я, допустим, посылал работы. Требовалось в электронном виде послать на интернет. То есть оно вообще никак не воспринималось. Этого просто нельзя было увидеть. Вот. И... А кто видел здесь? Не всім подолались. Навіть говорили, о, іспортив фотографію. Ну що ж, мені здається, що це взагалі вічна тема. Ми можемо говорити про да, це багато, але, на жаль, вже наш ефір закінчився. Да, ну, так так, що, да, так швидко. Так що Дуже дякую за вашу творчість. А нашим глядачам ну, кажу, все-таки сприймайте наш світ кольоровим, тому що він того вартий. До побачення. До побачення.